Здравствуйте, вы смотрите передачу «Беседы у камина». Мы находимся в Старой Ладоге, в гостях у игумена Никольского мужского монастыря отца Филарета. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте. Вот с нашей последней встречи в жизни обители произошло немало значимых событий. Давайте в начале беседы обсудим последние новости из жизни Никольского монастыря, а затем перейдем к вопросам наших телезрителей. Я согласен. Пожалуй, одно из самых ярких событий – это то, что в храме святителя Иоанна Златоуста прошла торжественная церемония награждения медалью святого первоверховного апостола Петра. Этой награды была удостоена директор Староладожского историко-археологического музея-заповедника Людмила Александровна Губчевская. Вы собственноручно вручили Людмиле Александровне столь высокую награду, отметив ее заслуги перед Старой Ладогой, а также ее вклад в укрепление взаимодействия между Русской Православной Церковью и музейным сообществом. Расскажите о самой награде и почему выбор пал именно на Людмилу Губчевскую. Сама награда была учреждена в 2003 году по случаю юбилейной даты Александра Невской лавры. И по свидетельствам, которые есть у нас, первая медаль была вручена тогда еще святейшему патриарху Алексею II. 50 лет в этом году отмечает заповедник-музей Староладожская крепость. И когда читаешь историю вообще возникновения этого музея, его развития, то видишь те или иные личности, которые потрудились на ниве возрождения памятников архитектуры, в том числе и нашего монастыря, потому что до 2002 года и наш монастырь, и комплекс, допустим, женского монастыря, это был все единый комплекс музея Старой Ладоги. Почему Людмила Александровна? Потому что, я думаю, все согласятся со мной, что этот человек отдал практически всю свою жизнь на то, чтобы музей приобрел тот вид, который он имеет сегодня. Но более того, ведь Людмила Александровна трудилась и по сохранению наших храмов и наших монастырей. Поэтому к юбилею я вышел с предложением к владыке митрополиту Варсонофию удостоить ее и коллектив, потому что, как сказала Людмила Александровна, что эта награда не просто ее личная, а все-таки коллектива тех творческих людей, которые трудятся сегодня в музее. Поэтому это был некий жест, наверное, благодарности. Господь учит нас быть благодарными. Вот в данной ситуации мы тоже сказали спасибо музею за ту работу, которая была когда-то проведена. Сегодня была вручена столь высокая награда нашему коллективу. Я всем вам хочу пожелать в этом мире добра, хлебосольства, милосердия, то, что присуще испокон веков русскому человеку. И всем вам пожелать староладожского долголетия. Большое, огромное спасибо от музейного сообщества. Будем надеяться, что мы дальше будем продвигать нашу Старую Ладогу как центр не только культуры, но и духовной жизни. Спасибо. А какие впечатления остались от общения с Людмилой Александровной? Это удивительно целеустремленный человек, человек своего дела, любящий то, что он делает. Поэтому только положительные эмоции мы смогли и обсудить также, когда уже прошла церемония награждения. Мы в такой неформальной обстановке говорили о двухсторонних отношениях, о взаимодействии монастыря и музея, чем нам могут помочь, чем может помочь музейное сообщество, в каких проектах мы будем вместе совершенствоваться, идти, развивая нашу Старую Ладогу. Поэтому общение принесло очень хороший позитивный настрой на будущее. И, конечно, обсудили планы, куда мы будем идти дальше. Ну, в Старой Ладоге находится еще и женский монастырь. Недавно вы там побывали и встретились с игуменей Ангелиной, настоятельницей Свято-Успенского девичьего монастыря. Вот скажите, как прошло ваше знакомство и о чем смогли договориться? Мы с матушкой, в принципе, знакомы с самого первого времени, как только я здесь появился. Просто это рабочие моменты, мы встречаемся с различными, ну, если можно сказать, таким официальным языком, руководителями. Мы встречаемся и с руководителями из числа священнослужителей, благочины приезжают и прочее. И вот, конечно, мы поехали к матушке, чтобы, во-первых, увидеться, пообщаться, обсуждали вопросы также взаимодействия, как-то поддержать друг друга, рассказать о том, чем мы сегодня живем, чем мы дышим, потому что, еще раз хочу сказать, мы здесь все рядом, находимся на одной территории, конечно. По соседству, можно сказать. Да, мы соседи друг друга, поэтому обсудили и предстоящее
лето, для нас лето это всегда такая жаркая пора, дай Бог, чтобы люди смогли немножко оправиться от всех этих потрясений, связанных с ограничениями. И, конечно, мы летом ждем и паломников, и туристов, и будем всегда рады принимать на нашей земле тех, кто захочет соприкоснуться со Старой Ладогой и вообще со святынями этой земли. Среди местных жителей бытует такая легенда, что между мужским и женским монастырями проделан подземный переход. Вам об этом что-нибудь известно? Ну, конечно, первый раз такое слышу. Возможно, духовный какой-то все-таки переход есть, потому что мы соединены молитвой, и когда совершается молитва и в нашем монастыре, и в женском монастыре, и вообще в любом приходе, мы объединяемся в единый, так сказать, туннель духовный, по которому все наши молитвы восходят к Господу Богу. А вот такие легенды, ну, я думаю, что Ладога, она не обделена, потому что это старая земля, и говорят, что через Волхов на ту сторону, и какие-то есть переходы и прочие подземные. Ну, я думаю, что это для нас не столь легенда, да, которая живет на этой земле, на нашей. И в продолжение темы о ваших знакомствах с местными святынями. Вот недавно вы вместе с братьей побывали еще в одном удивительном месте Волховского района. Это в Свято-Троицком Зеленецком мужском монастыре, у которого своя богатая и интереснейшая история. Вот поделитесь вашими впечатлениями в этом месте. Мы, как и другие люди, с интересом всегда воспринимаем какие-то такие вот паломничества, потому что для нас это тоже было некое паломничество, соприкоснуться со святыней, которая находится не так далеко от нас, буквально в часе езды, но само соприкосновение с тем местом удивительным. Конечно, монастырь больше, чем наш монастырь. Он по своей архитектуре более такой монументальный, чем наш. У нас как-то такой изящный, небольшой Никольская обитель небольшая. Вот. Конечно, неизгладимое впечатление, когда мы прикасаемся к святыням. Да? Мартирий Зеленецкий, подвижник, что-то уже его в свое время заставило идти так далеко. Да? И читая его жизнь, поражаешься в высоте его подвига и вообще жизненного, да, вот идти в глухую тайгу, где вокруг болото, и больше ничего нет, и там обретать спасение свое. И сегодня благодарные паломники, люди приезжают и к нему. Конечно, братьев не так много, конечно, есть свои проблемы, стараются что-то реконструировать, что-то поднимать тоже из небытия, потому что любое здание, тем более культурного наследия, оно требует более бережного отношения к себе. Поэтому братьев немного, и период тоже такой, что паломников совершенно практически сейчас в этот момент нет. Тем более Зеленский монастырь, он как-то находится так вдали, в глуши, но впечатление великолепно. То есть добраться туда непросто. Добраться непросто, но можно добраться. Вот поэтому мы тоже приглашаем не только к себе в наш монастырь, но можно буквально, если так сказать, шаговой доступности соприкоснуться еще с одной святыней, пожалуйста. Вот, люди, которые планируют свои поездки, могут также и побывать и там. А я хочу сказать, что у нас есть небольшой сюжет о Зеленецком мужском монастыре, и предлагаю его посмотреть. Мы приехали в Зеленецкий монастырь, и сейчас я расскажу его историю. Он основан в 1564 году. Здесь, как видно, несколько церквей, есть колокольня. Этот монастырь в старину назывался Зеленую Мартирьевую пустынью, а местность им занимаемая Зеленым островом. Расположен он среди обширных болотистых лесов на плоско-возвышенном месте, которое до основания обители казалось среди окружающего леса как бы островом. Остров этот истори назывался Зеленым, по цвету зеленевшей растительности, бывшей чрезвычайно заметной по сравнению с окружающими его большими мхами и другими неприглядными растениями. Упоминается он и в песцовой книге об Онежской Пятину 1583 года, где говорится о том, что на этом месте уже красуется деревянный монастырь с деревянными церквями. Основателем считается Мартирий, который сперва поставил себе малую ямину, а вскоре и часовню, после чего стал оглашать и освещать пустыню. Куда быстро начали приходить люди не только чтобы назидаться словом, но и его примером отшельнического образа жизни. Умножившееся братство учеников преподобного побудило его приступить к построению первой для служения малой церкви Живоначальной Троицы. И совсем скоро об этом месте стало широко известно во многих краях, после чего новгородский купец Федор Сырков даровал обильные средства для сооружения в Зеленецкой пустыне каменной, теплой церкви Благовещения Пресвятой Богородицы. Инок Корнилий своими заботами и пожертвованиями довел монастырь до цветущего состояния. Его старанием были исправлены старые и положены новые дороги к Зеленецкой обители от Волхова, Сиси, Тихвина и Новгорода.
самом же монастыре место осушено каналами и прудами. Отстроены две каменные церкви, одна из которых пятиглавая, соборная, вместо деревянной, построена еще преподобным Мартирием, живоначальной Троицы, и близ нее отдельная колокольня. Также были построены 4 каменных флигеля со сводами и кладовыми для помещения служб и припасов. Церковь же Пресвятой Богородицы Тихвинской была разобрана и построена в Никольском Староладожском монастыре. Все эти строения были обнесены каменной вместо деревянной ограда. Монастырь был тогда снабжен книгами, колоколами и утварью. Часовня с кельей, 8 огромных хлебных амбаров, гостиный двор, харчевня, сенник и при них обширный двор, а на ручье – мельница. Укрепив на вечные времена владения монастыря посредством грамоты актов, Корнилий с царского соизволения приписал к ней 4 монастыря – Васильевский, Гостинопольский, Ивановский и Новгородский. 3 февраля 1747 года монастырь посетила императрица Елизавета Петровна, для чего дорога к монастырю была расчищена на приличное расстояние. Сама обитель чрезвычайно понравилась императрице, которая осматривала все с любопытством и очень хвалила колокольный звон. В царствовании императрицы Екатерины II совершенно изменилось положение монастырей относительно земельных владений и крестьян. Указом императрицы с 1762 года изменено веками утвержденное состояние монастырей, и от них отписаны были все имения. У Зеленецкого монастыря остались лишь небольшие клочки пашни и покосов вблизи стен обители, да рыбная ловля и пустоши, но и те большей частью были захвачены впоследствии различными владельцами. Это лишь краткий рассказ об этом интересном месте. Отец Филарет, теперь пришло время перейти к вопросам наших телезрителей. Пишет Алексей Петрович Ильичев из Волхова. Ему 78 лет, и вот о чем он спрашивает. Отец Филарет, скажите, пожалуйста, есть ли в настоящее время постоянный настоятель в храме Иоанна Предтечи на Малышевой горе в Старой Ладоге? У нас по документам настоятелем является насельник нашей обители, отец Гамалиил. В принципе, он отвечает за всю внутреннюю хозяйственную, церковную жизнь. Но так как храм Иоанна Предтечи, Рождества Иоанна Предтечи является неотъемлемой частью нашего монастыря, потому что он приписан к нам, поэтому в большинстве своем вопросы, конечно, решаем мы отсюда, из монастыря. Есть планы возобновить то, что было когда-то, потому что там в свое время был постоянный настоятель, постоянный священник, который совершал там богослужение суббота-воскресенье. Сейчас мы служим там только по субботам. Плюс желающие покреститься, повенчаться, они обращаются тоже в этот храм, в этот старинный храм, намоленный храм, где кто-то крестится, а кто-то даже получает благословение на семейную жизнь, на семейный очаг. Вот поэтому, конечно, у нас есть план в дальнейшем как-то развивать этот храм, тем более суббота-воскресенье, там всегда много людей. Там есть вот источник Параскевой Пятницы, и хочется, чтобы... Он пользуется огромной популярностью среди пользуется, так сказать, популярностью, но мы всегда все-таки говорим и призываем людей быть осторожными, потому что сейчас идет весна, и наверху проходят и дороги, живут люди, поэтому воду даже если берут из таких источников, мы все-таки советуем где-то покипятить, потому что весна есть весна, и мы от заражения не застрахованы, поэтому тоже просим, будьте аккуратными, пожалуйста. Так вот, возвращаясь к храму Иоанна Предтечи Рождества, мы, конечно, хотим, чтобы там совершались богослужения, чтобы там был дежурный священник, который может поговорить с людьми, который мог бы провести такую небольшую экскурсию, да, для людей, потому что бывает, приходит семья, и не просто посмотреть стены, да, а еще послушать, а еще спросить что-то у священника, поэтому, конечно, хотим, чтобы там совершалась полноценная богослужебная и религиозная жизнь. Мы к этому стремимся, мы не бросаем тот храм, потому что есть вопросы, касающиеся его содержания. Нужно, конечно, в этом году подумать, побелить фасад и прочее, то есть мы о нем заботимся тоже. Ну и как раз второй вопрос тоже связан с этим храмом от Алексея Петровича. Лет 20 тому назад я часто посещал службы в храме Иоанна Предтечи. Мне очень запомнились детские театрализованные постановки по библейским мотивам, которые проводились там по праздникам. В прошлой передаче мы говорили о том, что в одном из братских корпусов Староладожского Никольского монастыря ведутся ремонтные работы, и в скором времени там будет располагаться актовый зал. Было бы замечательно проводить в таком зале театральные сценки. Как вы на это смотрите? Если мы посмотрим историю вот вообще храма в Старой Ладоге, то, если я не ошибаюсь, один из первых
который был передан Русской Православной Церкви, это именно храм на Малышевой горе. И там действительно был священнослужитель, там была своя церковная община, пока не был открыт ни монастырь, да. Поэтому в свое время там и воскресная школа была, которая, в принципе, и действует вот у нас в связи с ограничениями. Сейчас немножко мы прикрыли деятельность воскресной школы, но наличие она есть у нашем монастыре. А что касается проведения различных, очень хорошо, различных мероприятий, конечно же, очень хорошо было бы сделать такой вот кукольный, может быть, театр детский, тем более, что у меня есть такой опыт, но здесь важно найти человека, преподавателя, который бы завлек детей в этот творческий процесс, потому что, во-первых, это надо шить кукол, да, это надо с детьми учить сценарии и прочее, прочее. Конечно, хотелось бы, чтобы, может быть, со временем и появится такой театр. В Волховском районе есть творческие люди. Я думаю, что если кто-то захочет поучаствовать в нашем монастыре со временем, создать такой кружок, детский кружок именно такого духовного театра, может, кукольного, где ставить сценки определенного назидательного характера, конечно, мы бы тоже были рады пообщаться с таким человеком и обсудить планы. Сама идея замечательная. Да, сама идея прекрасная. Через творчество, через красоту духовного мира приводить людей к Богу, к совершенству, наверное, да, потому что мало человека воспитать, ему еще надо передать определенный багаж знаний, как материального мира, так и духовного. А через куклу, через эту игру дети научаются быть по-настоящему взрослыми, по-настоящему такими, да, духовно развитыми личностями. Следующий вопрос от жительницы Волхова. Никольский монастырь принимал активное участие в жизни Волховского детского дома «Радуга», а ныне это центр Береника. Священники нередко посещали учреждение, общались с воспитанниками, а также проводили экскурсии по обители для детей. Отец Филарет, скажите, будет ли продолжено сотрудничество с детским домом? Мы открыты к сотрудничеству, к диалогу со всеми, кому мы будем нужны и полезны. Поэтому то, что было когда-то, я думаю, что эти начинания нельзя зачеркивать, их надо продолжать. И я думаю, если будет возможность, конечно, нужно посетить этот дом, поговорить с руководством, с воспитателями и, наверное, наметить планы на будущее. А мы готовы к диалогу, мы готовы быть полезными. Еще раз хочу, чтобы у нас было больше друзей, хочу сказать, да, а это тоже некий такой вот дружеские отношения между нами, допустим, тем же детским домом, любым учебным учреждением и прочее. То есть вы всегда открыты к сотрудничеству? Да. Следующий вопрос от женщины, которая не представилась. У меня есть подруга, у которой недавно произошла неприятная история. От нее ушел муж к другой женщине. Однажды в разговоре подруга заявила о том, что намерена пойти в церковь и поставить своей разлучнице свечи за упокой. Знаю, что живым людям свечи ставить за упокой нельзя, даже своим недоброжелателям. Живым людям нужно ставить только за здравие. Отец Филарет, как не убедить подругу не делать этого? Вопрос, так сказать, к ответу на этот вопрос надо подойти двояко. Первое, что такое свеча и почему она ставится? Во-первых, у Бога нет мертвых, у Бога все живые. Если в храме есть отдельный подсвечник с какой-то молитвой, допустим, о здравии, о упокоении, это сделано для нас. Но если на один подсвечник мы поставим свечу о здравии наших близких и о упокоении тех, кто ушел в мир иной, в этом никакого греха не будет. Свеча есть наш дар. Мы приносим в Богу дар, то, что можем ему принести. Да? Вот эту вот свечечку, горение свечи означает нашу веру. Поэтому в церкви все символично. В церкви нет никакого магизма. Как это было, допустим, в язычестве, когда ты приносил какому-то языческому богу жертву, и, как говорится, Бог был у тебя на крючке, он был обязан исполнить твою просьбу, потому что он тебе должен, да, ты ему принес жертву, он тебе должен. Такие были отношения в языческой культуре. В христианстве, конечно же, такого нет. Свеча – это наш дар, который мы приносим Господу от своего чистого горящего сердца. С другой стороны, поставить свечу. Вот вы знаете, ведь никогда нельзя желать зло даже своему врагу. Потому что в Священном Писании есть замечательные слова, что мы должны прощать врагов, любить обижающих и терпеть тех, кто нас ненавидит, и добро творить тем, кто нас гонит и прочее. Это слова Христа. Если мы хотим быть похожими на Него, то мы должны соответственно поступать. Если мы не христиане, и если мы не слушаем слова Христа, а хотим, что бы то ни стало,
отомстить, причинить какое-то зло, поверьте, что от этого вам лучше не станет. Потому что есть такое, бытует мнение, что когда ты делаешь кому-то зло, нехорошее или желаешь, это все вернет к тебе назад. Ни в коем случае никогда нельзя. Закон бумеранга, можно так сказать. Да, это духовная жизнь. Мы, знаете, часто думаем так, что вот почему так происходит, кто-то нас обидел, а он благоденствует. Пройдет время, вот знаете, нельзя быть отомстителями, наверное, да, нельзя мстить со своей стороны тому, кто тебе причинил какую-то боль. Вот. Поэтому в этой ситуации, конечно, здесь всегда бывают виноваты две стороны. Почему рушатся семьи? Потому что не бывает один виноват, другой не виноват. Конечно, ситуации разные, и нельзя сразу так вот сказать, почему так произошло. Но то, что произошло, то произошло. Поэтому надо всегда учиться жить, переходя, да, и с одной ступеньки в другую ступеньку жизненного уровня. А ведь это тоже ситуация, есть урок для двоих. Вот, но ни в коем случае нельзя желать зла. Вот я бы так посоветовал тому человеку, кто спрашивает. Не надо ставить никакие свечи. От этого тратятся нервы, и можно самому заболеть. Конечно. Надо всегда смотреть на жизнь немножко с другой стороны. Если это произошло в моей жизни, значит, это нужно для меня, чтобы я еще через что-то прошел. Самое важное. Поэтому, пожалуйста, надо немного успокоиться, заняться любимой работой, прийти в храм, помолиться, а наоборот, пожелать здравия человеку, который вас обидел, и попросить у Господа прощения своих грехов. Вот это будет по-настоящему, по-христиански. А если поступать, еще раз хочу сказать, по-иному, желать зло, от этого никто счастливее не будет. Будет только хуже. Следующий вопрос. Обращается Сергей, 49 лет, из Волхова. Все мы знаем, что в определенный период советского времени церковь переживала трудные времена, когда разрушались храмы. Однако такие основные святыни Волховского района, как Никольский мужской монастырь, Успенский девичий монастырь в Старой Ладоге, а также Свято-Троицко-Зеленецкий мужской монастырь устояли. Как вы считаете, почему? В годину гонения, конечно, очень много было разрушено. Порушено святынь, монастырей, храмов, уничтожено памятников, живописи и прочее, прочее. То есть, когда смотришь вот эти черно-белые эпизоды того страшного времени, то, конечно, поражаешься, что двигало людьми, насколько нужно было ненавидеть все. Знаете, как в той песне, да, кому-то купола слепили глаза. Вот то же самое здесь. Почему так происходило? Вот какая-то вот эта внутренняя ненависть к тому, что созидалось веками. Это трагедия народа, который должен был все это пережить. То, что сохранились наши храмы, конечно, они достались церкви, прежде всего, конечно, музейным работникам, потому что первоначально в середине 20 века все-таки как-то музей начал обращать на эти памятники внимание, которые были просто в запустении. Где-то были производственные цеха, где-то держали кроликов, где-то были склады, да, и прочее. То есть все равно то, что сохранилось практически в таком виде, что можно было воссоздать, что можно было привести в какой-то надлежащий вид, конечно, это труд, наверное, не безразличных людей. И само место Старая Ладога, это же место историческое, и, наверное, молитвы наших предков спасло его от большего разорения. То есть такое намоленное место уже. То, что было в 17 веке, когда шведы полностью разбили наш монастырь, убили братью и прочее, прочее. То есть смотришь, конечно, с одной стороны земля историческая, а с другой стороны очень непростая, с непростой судьбой. Вот. И то, что мы сегодня на этой земле стараемся что-то созидать, поднимать, сохранять, это тоже, я считаю, великое дело. Почему сохранились? Наверное, Богу было угодно их сохранить. Через тех людей, которые, возможно, где-то относились в свое время, исходя из своих возможностей, к той старине, к которой прикасались. Но, к сожалению, время нашей сегодняшней передачи подошло к концу. Те вопросы, которые мы не успели озвучить сегодня, обязательно обсудим в нашей следующей беседе. Отец Филарет, огромное вам спасибо за встречу. Всего хорошего, и Бог да благословит всех нас, дорогие братья и сестры. Было очень интересно. Всего доброго. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, вы можете задать свои вопросы игумену через сайт Никольского мужского монастыря и через редакцию Волховского телевидения. А я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи. До свидания.